Итак, господа, сегодня у нас 14 мая 2016 года, и поддерживая добрую традицию, вот уже в третий год мы едем на турнир по вылову браконьерских сетей. Вот тут Алексей, Валерий, я, Андрей. В этот раз проходить он будет немножко в другом месте. До этого 2 года он проходил на реке Ухра, которая впадает в Рыбинское водохранилище. Турнир этот посвящен памяти нашего друга Игоря Мартысюка, который трагически погиб как раз на той реке. Немножко предыстории о турнире, да? Как бы это ни было нелепо, но его сбила машина во время зимней рыбалки. То есть он сидел на льду, точнее шел, да? Его просто на льду сбила машина. Его пытались спасти врачи, но, к сожалению, этого не удалось. И вот ярославские рыболовы, собравшись, придумали такую замечательную вещь. Вот. Основным организатором была Ирина Поклевка, за что ей большое спасибо. Ну, тем не менее, третий год подряд мы ловим сети и любые другие запрещенные орудия лова рыбы. Нерестовый запрет, поэтому таким образом мы как-то пытаемся исправить ситуацию, которая творится у нас на водоемах. Ну, посмотрим, что будет в этом году. Я думаю, будет, как всегда, весело, задорно, молодежно. Ну, естественно, мы чё греха таить. Конечно, рыбы половим после турнира на поплавок с берега. Ну что, господа, поздравляю вас с третьим турниром. А что ты пишешь? Вот, да, почетный ветеран Сергей Зиновьев, участник всех 3 турниров. Нет, это молодежь, я ветеран. Ты тоже, да, призер, Это так сказать. обидно? Победитель первого этапа. Победитель первого турнира. Вот. А вот это, господа, кто у нас? Вот это кто у нас? Алексей. Вы знаете, кто это? Это чемпион России. России. Повезло. Вот так вот. По мормышке. Научишь червяков-то насаживать? Попробую. А мотыля? И мотыля попробую. Ну все. Построение, пожалуйста. Итак, мы продолжаем наш репортаж. У нас турнир по вылову браконьерских сетей под названием «Ветер». Вот. Экипажи отчаливают. И, собственно, старт дан. Часть лодок уже ушла. Вон нам Лекс, похоже, с женой, чемпион прошлого года. Сейчас все сети соберет перед нами. Но мы просто так не сдадимся. У нас есть чудо-прибор в этом году. Мы сейчас все увидим. Ну, надеемся, что что-то у нас получится. Валерий, Алексей. Поймаем 100 пудов. Хотя бы 2-е место после Лекса. После Лекса. Вот, ребята, наш первый улов. Леха почему-то перехотел пиво. Леша, а почему ты перехотел пиво? Жалко рыбу. Жалко рыбу? Рыбы пропадает. А мне вот птичку жалко. Вот первая сетка. Отрезал конец, да? Да, все. Не, ну все поймали. Первая. Вот она, видали, парни? Валера, В браконьерских сетях. Да, не хочешь шулюмчика? я пока не хочу. Ничего не хочешь? Ничего не хочу. А, вот теперь из-за... Испортил. Силушки богатырские. Что ты делал? О, подожди, у меня густерин какая-то. Валера, выпускай скорее, освобождай рыбу. Все правильно, да. Синька. Синька, Валера, твоя. Что там смотришь? Подожди. Мы сами живем, найдем. Ну, Валера скажет, такое не надо. Все нормально. Протоколируем. Я, похоже, к краю. Я там Это не у меня, это у тебя. Валерик, выпускайте. Дорогие костюмы, дорогие катера. Давай кирпич утопим, Леха, резани. Ну, Алексей, как вы считаете, турнир в этом году состоялся?
Состоялся. Сетей меньше стало. Я, да, хотел заметить, что сетей однозначно меньше. Вот телега, да, и в ней большинство мусора. А ты помнишь, сколько было сетей на первом турнире? Да. Вот так вот. Да и на втором Да, Валерий, а вы что скажете? Ну, я скажу, что мы молодцы. Но не мы с тобой, а мы молодцы рыбаки, потому что, ну... Рыбу ловим. Ну, кроме рыбы ловим, чистим реки, Да. телегой каки. Маленький вклад, но все-таки. Да, в этот раз. А вы где были? Но мы туда ездили. Нет? Даже за слиянием времени. Ну смотри, свежие сеточки вот эти там две. свежак вообще. Ну, на больших озерах можно бы туда и наоборот. Мы подумали, что на Волге раньше мы до запрета здесь были. На рыбалке-то сетей было полно месяц назад. Просто полно. Вот в этот самый. Чемпионы? Молодцы, парни. Вот так вот. Ну, каково это, Роман? Каково? Привычно. Не первый раз. Молодцы. Рыбы-то много? Отпустили тоже на... Слушай, вот мы первую привезли, там вообще такие лещи были здоровые. Ну, бель одна, да? И живых там два. Ну тоже хорошие два леща были. Понятно. Так что видишь, что ярославские как бы покупатели, их реально их нету. Это тоже сеток вы поснимали, Валера? А? Тоже сеток поснимали? Да как же сеток-то, ты посмотри. Сеты какие. А где? Вот он, вот он. Смотри, блядь. А вот это Вот для патриотов. 95-й цвет, блядь. Саламуры? Да, Саламуры похуй. А я, слушай, я чего, Саламур? Не, не Кубики, так. кстати, А чё? нормальная Саламур тема. Нива как-то ты Слышь, Саламура Это Валера, наверное, сам. блядь. Ну, ебанешь. Кривобокая. Вот сечь, блядь, работать. Все, а по крючкам это за уши, больше не надо. Блядь. Плюс есть возможность их не цепляйку загнать. Юрий Вячеславович, блядь, делает хорошие крючки, блядь, заказывает, вернее, в Китае. Так, вот он. Мы-то думали, а он. Во имя Отца и Сына Ты и аккуратней. Святого Духа. Говорит, Роман. или руку, или флаг. Не делай это. Ан- Нельзя. Ангела Меркель. Нельзя Знай. носить на спине. Нету! Найн! Не продается. Россия и не раздается. Саша, какое место? Свай! Свай, поздравляю. Команда 1, место 2. Да вот, был бы команда номер 7, как на всех тех. Мы бы первые. Это тоже хорошо. Саня, Россия не продается. Жужа не продается. Жужа. Что еще? Хороший, ладно. Зеленая жужа не Зеленая продается. жужа. Сергей, а правду говорят, что в этом году вы переходите в трофейщики? Да, я решил поймать нормальную рыбу. Я слышал, у вас сама очень много развелось. Да. И поэтому мои друзья решили подарить мне вот такой шикарный подарок. Называется троллинговая катушка. И поэтому я решил попробовать себя в этом новом виде спорта. Сом на сотку — это твоя цель Да, на этот сезон? да. 100, я правильно вес Боюсь, угадал? что на 100 я не потяну, конечно. Ну, полтинник. 57 я 50. осилю точно. 57 это 1,87 м в высоту, это нормальный сом. Сейчас лодку отнесу и принесу Валере с белым, там у меня есть. А, тоже приманки. Итак, первая рыба сезона. Опа! Вот это, ребята. Что-то она вялая какая-то. Слушай, она любопытная просто, да? Вот это, ребята, трофей. Не голодная, любопытная. Дай мне ее, подсвети как-нибудь. Тихо. Ну все. Да, все, последний кадр брался.
Че, Леша? Курив заглоток ебал. Кто там у тебя? На что? Бас Ассасин. Глянь, с Ассасина как ебал. Но лучше всего, конечно, окунь клюет. Зимой. У центрального острова, блядь. Лешка, как так? Ой, в морду не ссы. Ейную морду мне прямо в харю тыкает. Ребята, щука херачит. Вторая уже. Я повелитель щук, что ли? Да, нет, ты невезучий судачатель. Алексей, ну вам завидно, скажите. Вообще не знаю. Да ну вас. Ребята, мотомор рулит, а щука жрет. Вот уже третья. Завидуйте, злыдни. Так завидуем, а что? Конечно. С одной проводки окунь сначала, потом щука слетела. Вот что вы можете сказать? Какие у вас впечатления по поводу прошедшего турнира в этом году? Успешных сетей было мало. Значит, наверное, все-таки не знаю, что сказать. Хоть пересними. Ну, продолжаю, потом обрежу. Врежу, вставлю. Я вставлю тебя как надо. В общем, сетей стало меньше намного, чем было в предыдущие годы. Значит, может быть, браконьерства стало меньше. Да. Надеялись. Хочется, конечно, в это верить. но Да, надеялись, что хоть найду себе рыбки из сетей, да, подостаем. Но нет, браконьеров нет. Вот это зачем с ним говорить сейчас? Нет рыбы, и это радует. Но что удивительно, рыбы нет вот и на Волге у нас сегодня, да? Мы прокатились вот со спиннингами. Были пару Даже вот этот матерый рыбак тут сидит, да, и в итоге за 2 дня 5 окуней и 2 щуки. Все. 2 щучки, я бы так сказал. Не надо вот говорить про размеры. Щука одна и в Африке щука. Да, зато вот такие у нас вот красивейшие места здесь. На. Такая вот Волга у нас. Город Мышкино вон там неподалеку. Это Охотинская церковь. Так что, ребята, рыбы тут нет.